Сегодня собираемся на утреннюю осеннюю прогулочку. Пока осенняя депрессия нас не одолела, мы собираемся погулять, поиграть и немного потренироваться. Идем в парк, отпускаем нашу собачку. Тут Эшли уже решила меня снести. Немного побегали, размялись. Потом Эшли очень веселая решила не отдавать мне игрушку, чтобы я за ней побегала. Но потом все же вернула, спасибо и на этом. Ну и самая главная часть — это наша тренировка. Сегодня была в лайтовом режиме. Мы просто повторили все, что уже умеем, повспоминали некоторые трюки, потом побесились, поиграли в перетяжки. И потом уже уставшие и счастливые пошли домой.